Дорогие жители республики, жители города Абакана, начинаем наш митинг, посвященный нашему протесту против засилия угольных разрезов в нашей республике. Мы не желаем иметь грязную черную Хакасию. Мы хотим, чтобы Хакасия была живой, зеленой и такой же красивой, как она была до того, пока не зашли сюда угольные магнаты. Я немножко расскажу об истории нашего движения. Началась наша протестная деятельность примерно с октября месяца, когда мы вдруг узнали, что в районе Аала-Шалгинов выдана лицензия на разработку второго участка. У Майрыского разреза уже имеется один участок в районе села Аршаново. Там же неподалеку находится большой угольный разрез, называется Аршановский. Это тот разрез, который заходил сюда в республику без всяких законных оснований. У них на руках была только лицензия, выданная Федерацией на разработку. Но никаких документов, которые бы позволили им на нормальных законных основаниях начать деятельность, у них в то время не было. Для того, чтобы подавить протестное настроение жителей села Аршаново, тогда не так было слышно о том, что вот кто-то к нам желает зайти, кто-то хочет разрабатывать наши недра. И мы, честно говоря, в то время не понимали той опасности, которая таит в себе вот это вот заход Аршановского разреза. Мы 5 или 6 раз проводили сходы жителей, как раз чтобы не дать возможность Аршановскому разрезу начать работы без соответствующих документов. Но в то время никто еще не понимал той опасности. Несколько раз пытались мы на сходах объяснить гражданам, что те обещания, которые дает Аршановский разрез, руководство Аршановского разреза, собственники Аршановского разреза, эти обещания пустые и не будут выполнены, потому как за самой компанией, которая заходила, не было ни ресурсов, ни каких-то серьезных дел, как раз направленных на решение социальных вопросов. И мы очень сильно сомневались в том, что они будут нормально соблюдать интересы местного населения. Но вот жители Аршанова, к сожалению, начали определенные действия проводить против самих организаторов вот этого протеста. То есть надеясь на то, что они получат рабочие места, они получат какие-то преференции от угольных разрезов. Им обещали, что в каждый двор они там по 3-4 тонны угля будут получать в самый нужный, то есть зимний сезон. Но на самом деле оказалось, что кроме проблем, экологических проблем, ничего аршановцы не получили. И осенью мы узнаем, что на этот Кайбальскую степь, нашу Кайбальскую степь, нашу священную для хакасов Кайбальскую степь, заходит еще один разрез с более мощными, так скажем, ресурсами, связями. За Майрыским разрезом стоят такие личности, как Кудайнатов, наш олигарх Эдуард Кудайнатов, основной собственник этого разреза. В свое время он занимал пост генерального директора Роснефти. Сегодня эту должность занимает господин Сечин, который также лоббирует интересы угольщиков на сегодня. Поэтому, конечно, тяжело с этими ребятами бороться, но я надеюсь, что мы, жители Хакасии, мы, жители города Абакана, встретим их достойно и встанем против них достойно за нашу чистую Хакасию. На сегодня ситуация такова.
Майрыкский разрез заходит на второй участок. На первом участке они только-только начали разрабатывать, вышли на определенную там мощность, по-моему, там до 3 миллионов тонн они планируют зайти на первом участке. И сейчас они быстрыми темпами, соответственно, я отвечаю за свои слова, потому как никаких документов о том, что они законно заходят на второй участок, мы не получили. Запросы отправлялись и от общественных организаций, и от граждан, проживающих на территории Куйбышевского сельского совета. Но никаких ответов реальных мы не получали. Только отписки. Отписки о наших обязанностях, не о правах, а об обязанностях. Понимаете? Поэтому мы считаем, что на сегодня Майрыкский разрез осуществляет свою деятельность незаконно на втором участке. Поэтому самая сегодня главная задача – это не дать возможность зайти на второй участок, потому как если мы допустим разработки на втором участке, а он, я вам скажу, по размерам превышает и Аршановский разрез, и Майрыкский первый участок, и Чулпан, разрез Чулпан, оно даже в 2 или там в 3 раза по территории больше, чем все эти разрезы вместе взятые. Вы понимаете, какая реальная угроза у нас существует на сегодня? Кроме того, если мы позволим зайти на второй участок, будет 3-й, 4-й, 5-й, 6-й участок. И все это вдоль реки Абакана, все нечисти, которые способствуют, сопровождает деятельность разреза, все нечисти, вся вода эта грязная будет попадать в реку Абакан. Соответственно, Абакан, Черногорск, Усть-Абакан и далее все будут страдать как раз от этого загрязнения воды, в первую очередь. Во вторую очередь, воздух, конечно. Нам высказывают упрек в том, что мы поднимаем только национальную тему. Это неправда, потому что, так получилось, что в зоне как раз вот этих будущих разработок находятся хакасские деревни стоят. Испокон веков там Кайбальская степь была их землей. Они жили на этой земле веками. А сегодня нам говорят, как вы собираетесь жить без угольных разрезов? Я им говорю, мы веками тут жили. И ничего, и выживали, и неплохо жили. Поэтому, угольщики, вы не спасители наши. Вы наши могильщики. Сейчас задача. Надо определить, вот сегодня мы примем резолюцию, направим эту резолюцию во все инстанции, в Верховную, в Государственную Думу, президенту Российской Федерации, правительству Российской Федерации, Генеральную прокуратуру. И мы посмотрим, как наша власть России относится к нашему населению, к нашим проблемам, к нашей жизни. Сейчас я хочу дать первое слово нашей женщине, героине, которая сегодня в селе Шалгиново ведет самую активную работу против разрезов. Пожалуйста. Вера Сергеевна Канадакова.